И самое главное сегодня сделать так, чтобы все, что раньше нас разъединяло, наоборот, теперь объединяло. Новейшие события, трагедию, которую пережила наша страна, внешние вызовы и угрозы, с которыми мы столкнулись, все это должно поменять наше сознание, отношение к друг другу. И, наверное, сегодня уже всем ясно. Чем больше мы будем внутри своего государства выяснять отношения друг с другом, чем больше мы будем выяснять, на каком языке нам разговаривать или в какие церкви ходить, тем больше мы будем уязвимы для тех, кто рассматривает нас как сферу своих интересов. Поэтому я сегодня здесь, на Святой Волынской земле, в том месте, которое очень люблю. Это не первый мой приезд сюда. Я сюда приехал, потому что меня очень сюда все время тянет. И, к сожалению, раньше, когда я был на государевой службе, времени много не было. И я иногда действительно не мог, когда находил причину, почему я не могу приехать. А сейчас так случилось, что вот Буквально несколько дней назад сняли с меня ограничения по аресту и первый выезд из Киева я совершил сюда. Я очень рад. Я 8 лет проработал в регионе. 4 года мэром одного из крупнейших городов нашей страны. 4 года главой областной государственной администрации. Не понаслышке знаю, что такое, когда отсутствует на местах полномочия. Мы как бы не хотели изменить жизнь к лучшему, мы ее не изменим, потому что все решения принимаются в Киеве. Поэтому главное, чего я буду добиваться, это передача максимальных полномочий сюда, в регионы, на места. Чтобы здесь люди могли выбирать своего руководителя. Не из Киева присылали сюда, там, Донецкого, Львовского, Харьковского, а был местный, тот, кого здесь знают. С того, с кого могут спросить, и того, кого могут снять, если он будет плохо работать я думаю что назначение людей которые работают здесь от имени министерства ведомств тоже должны происходить здесь на местах и чем больше будет выборных должностей тем тяжелее будет что то делать за кулисами и все время кивать пальцем знаете на киев там сказали надо сделать если ответственность всех чиновников за свою работу перейдет сюда на уровень региона то вместе с ответственностью появится необходимость каждый раз приходить и отчитываться. Иначе просто не изберут больше. Это первое. Второе, что я считаю необходимо закрепить за регионами, это бюджетную автономию. Сколько бы мы средств не зарабатывали, сколько бы мы не говорили, кто кого кормит в этой стране, кто у кого сидит на дотациях, так или иначе все деньги забирает Киев. Даже у таких сильных промышленных регионов, там как Днепропетровск, Харьков, все равно деньги практически все уходят в Киев. Я считаю, это неправильно. Необходимо закрепить общегосударственные налоги, допустим, НДС, акциз за Киевом, а налог на прибыль, подоходный налог, иные налоги оставлять на местах. И чтобы уже территории самостоятельно решали, куда эти средства направлять. Такая бюджетная автономия, она в принципе положит конец всем призывам к большей там, самостоятельности, к политической самостоятельности. Все, что сегодня еще пока тревожит наше государство. Ведь в основе успеха любого, культурного развития, создания благоприятного инвестиционного климата лежит финансовая возможность региона. Есть средства, громада работает на успех. Нет средств, все ходят с протянутой рукой и просят ⁇ дай, дай, дай ⁇ А тот, кто дает, тот становится фактически главным в жизни что здесь на Волыне, что там в Ровенской области, что в Харьковской, что в Донецке. И третье, что очень важно закрепить. Вы знаете, у нас много общего, да, но наша общая история, она, к сожалению, у нас не объединяет, она разъединяет. У нас разные отношения к разным историческим персонам. И, наверное, было бы правильно, если бы регионы могли иметь свою самостоятельную гуманитарную политику, где закреплять свои Порядки и правила не в ущерб национальным интересам, национальному, национальному гуманитарному пространству. Но это позволит нам брать конфронтацию. Важны здесь те люди, исторические персоны, которые сегодня вызывают раздражение там, в другом регионе. Пусть они будут здесь, почитаемы. Но там, куда вы приедете, вы должны будете с уважением относиться к тем традициям, которые важны там, и которые там закреплены закон, законами, принятыми на уровне областного парламента. И это будет сопоставимо, когда мы друг к другу ходим в гости и считаемся с теми правилами, которые выработаны в той или иной семье. И ведем себя соответствующе, чтобы быть хорошими гостями. Это вроде бы простые вещи, но за 23 года, к сожалению, никто не смог их имплементировать в нашей жизни. Наоборот, политики старались разделять народ все дальше и дальше, друг от друга, пытаясь получить такую среднесрочную перспективу успеха, забывая, что завтра это придет к конфликту. К чему это может привести, мы увидели за последние 10 лет. Две революции, которые в экономическом плане ничего нам хорошего не дали. Я не буду говорить там о свободе я не буду говорить о возможности людей там жить в правом государстве я буду говорить только об экономике для экономики это было очень плохо поэтому нам нужно эволюционным путем развиваться и достигать хороших экономических результатов но без правильной продуманной гуманитарной политики без самостоятельности региона в плане бюджета мы этого не достигнем я иду с этим к людям я это знаю не понаслышке, мне об этом не рассказали, я это все сам пережил, поэтому если это будет поддержано, то я думаю, у нас уже никогда не будут говорить, что это президент западной Украины, это президент восточной Украины. Это будет президент всей страны, которая объединяется, как я сказал в начале нашего интервью, ради того, чтобы быть сильнее.